Ребят, всем привет! Меня зовут Дмитрий Косько, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. В данное время мы с Эдиком находимся в городе Москве, в командировке. Позавчера приехали, вчера занимались подготовительными работами, сегодня уже ждем кирпичик, чуть попозже его привезут, мы вам покажем. Всем привет! Что сейчас будешь делать? Будем делать подмостье для наших станков, болгарок, кирпич. Я понял. Как настроение, как атмосфера? Нормально все. Светит солнышко, все способствует и к работе. Да. Тепло. Да, это очень хорошо, тепло. Хорошо, ребятки, сейчас мы с вами будем делать ей подготовку. Здесь у нас будет располагаться камин с хлебной камерой. Не каминопечь, а именно камин с хлебной камерой. Чуть попозже мы покажем сам проект. Повесили наш уже рекламный такой баннер. Немножко обновили. Если кого интересует длинная песчаная смесь собственного производства, обращайтесь к моему партнеру Сергею. Если кому нужно построить печь или камин, звоните и обращайтесь ко мне. Есть WhatsApp, Viber, также нам еще значок Telegram поставить. Но это уже в следующий раз сделаем. Также мы есть в соцсетях. И чуть попозже вытащим один софит, где уже нам, видите, где нам будет проход между балками, потому что здесь идет яндовая. Сейчас вам, ребятки, покажу. Яндовая идет. И нам ее не очень хочется пилить, так как она вот держит основную там часть крыши, четвертую часть крыши. И мы вам мало показываем, как живут печники в командировках. А на этом объекте мы покажем. Здесь все очень хорошо у нас совпало. Здесь мы работаем. Думали жить в этом вагончике, когда еще с клиентом согласовывали. Но здесь уже живут и ребята, 4 человека. Также 4 человека живут в гараже. Вот, а нам предоставили жилье вот такое. Мы его себе оборудовали. Здесь на пеноплексе мы сделали себе такие уютные кровати. Взяли с собой матрасы. Ну, и, в принципе, тут так мы, ребятки, живем. Это все нормально. Мы вчера все вымели, загрунтовали пол, чтобы и не поднималась пыль. Также стены все загрунтовали, провели себе вот свет, 2 лампочки. Также оборудовали инструментальную зону, где все аккуратненько развесили и разложили. Также вещи наши будут лежать. И сам покажу, ребятки, проект. Мы с клиентом остановились, сейчас вот немножко солнце светит. Мы с клиентом остановились вот на таком визуальном проекте. У нас это будет кирпич такого очень интересного цвета. Мы с такого еще и не ложили. Это кирпич из коллекции Кёнигштейн. Называется Magnum Schwarz. И также у нас будет обводка идти со светлого кирпича Камелот Глесе. Я еще клиенту предложил где-то вариантов 5. Более из такого светлого кирпича с коричневыми такими и вставками. Потом полностью светлое. Потом светлое с коричневым без перемычки. И уже светлое тоже без перемычки. И светлое коричневое без перемычки. Но все-таки мы сошлись на этом. Он более смотрится красиво, благородно. Чуть попозже вам покажу сам кирпичик. Он очень тоже такой, ребятки, интересный. Так как и фасад у нас помещение светло-коричневый. Да, кстати, ребята, это будет у нас баня. Это баня для отдыха, для гостей, для больших компаний. И здесь у нас еще одна баня. Это уже баня для души. Рубленый сруб. Здесь мы планировали делать печку уже и после этого объекта, но клиент сказал, что есть проблемы со срубом, он не усаживается. Такие у нас получаются большие зазоры, где-то по 4, по 5 сантиметра. Вот. Здесь он и не садится.
И то же самое здесь. Но ребята говорят, тут здесь в этом и узле сел и дальше не осаживается. Здесь у нас будет также кирпичная настоящая печь. Но ее будем строить уже, скорее всего, в следующем году. Сейчас я вам покажу, ребята, душ, где мы также будем мыться. Это такой летний дачный вариант. Вот он очень такой интересно. В таком душе не мылся я. Видите, как здесь все классненько все. Он как греется от солнца, так как черный бак, либо от тена. Привезли с собой, ребята, 2 станочка. Один наш станочек Деволь. И также, который мы недавно приобрели станок, это для фигурной резки кирпича. Вместе с вами будем его уже испытывать. Взяли такую универсальную приспособу для него. Вот у нас, ребят, вот она у нас такая. Я думаю, что мы с ней одной справимся. Не хотели уже брать все остальные, так как они тоже занимают много места. Будем вытачивать колбаски и также будем вытачивать выемки, сами карнизы. Из материала мы также вчера вот купили немецкую плиту Вольсхойер. Она идет у нас 60 на 50. Будем ее резать также на перемычку и на хлебную камеру, чтобы нам хорошо перекрыться. Если сложить боровичи, то они в основном такие плиты лопают. И мы вот ложим немецкие плиты, чтобы было все надежно. Ну что, ребятки, давайте сами вместе готовиться. Поехали. Ребята уже привезли нам кирпичик. Правда, у нас манипулятор 7 метров, не знаю, как он здесь пройдет. Вот. Ну, должен заехать, просто должен будет чуть короче ехать. Ну, может, задом сойдет. Туда и на эту травку. По максимальному туда дальше. Получится? Можно туда. Снимаю. А провода не будет мешать? А передом можно заехать? Ну давай, разницы нет, да. Ребят, решили попробовать заехать сюда по этой травочке. Может, лучше не надо ехать? Эдик? Не надо? Да. А если застрянет? Не застрянешь. А, нормально. Да. Все, ребята, в миллиметр. А потом и отсюда и выйдет так. Включай, да. Все. Пока все. А то есть асфальт перекоропит. Ну нормально, травка подходит. О, отлично выдержала.
Все, ребятки, выгрузились. Все отлично. Все, спасибо большое. Молодцы. Все, спасибо. Ребята, разгрузили мы кирпич, но тут одна есть проблема. А проблема в самом кирпиче, привезли не тот кирпич. Вот в заявке я писал камелот глясе. По факту нам просто привезли глясе кирпич, он более темнее. Нам надо вот такой светлый кирпич, потому что глясе он более такой песочного цвета. А клиент сказал, этот кирпич не подходит, и мы отдадим его на замену. И оказывается, что камелот глясе вообще сняли с производства, и мы его поменяем на лотос. Уже в понедельник его привезут, этот кирпичик. Но, в принципе, это и моя ошибка, что я не посмотрел их счет, когда они сбрасывали. В следующий раз уже буду более точно все проверять. Ну, у меня еще такого не было в практике, чтобы привезли не тот кирпич, который я заказывал. Ну, это не проблема, это Москва, здесь все сделают быстро. Также мы, как вы видели, ранее сняли софит, чтобы нам уже точно было видно, где у нас будет балка. Отбили вот отметки, перенесем их сюда, будем делать раскладку кирпича. Эдик приготовил место для нашего станочка, а здесь место для станка, на котором будем вытачивать сам кирпич, ребят. На этом буду заканчивать свое такое краткое познавательное видео. Так, сейчас мы едем на консультацию к клиенту. В понедельник ждем кирпич и вместе с вами приступаем к интересной работе. Все, ребятки, всем пока, до новых встреч и до свидания. Моим родным и близким горячий привет.